Доброго дня, шановні. Лідачі. В ефірі програма «Вознесенськ онлайн, яка виходить в рамках проекту Ukraine Social Community, голос громади буде почутий за підтримки фонду розвитку ЗМІ, посольства США в Україні. Я надаю слово автору програми Володимиру Трандакило. Доброго дня, володимир. Добрий день, уважаемые гості. Я хотів би вкратце розповісти вам нашу маленьку історію міста Вознесенська. Я представляю чесну організацію агентства економічного розвитку, але я б хотів поділитися досвідом. нашей партнерской организации Фонд Вознесенска. Ее представляет вот сейчас Роман Сергеевич Бебинов, которого видите на экране. Я хотел бы несколько слов рассказать, как этой организации в маленьком городе удалось привлечь 170 тысяч гривен. Чтобы вы понимали, население города Вознесенска составляет всего 40 тысяч жителей. То есть получается 3 гривны, даже 4 гривны пожертвовал каждый житель города на решение одной из проблем. А проблема была таковая, что в городе дети, которых насчитывалось около 7 тысяч, не имели возможности безопасно и интересно играть по месту жительства, что негативно влияло на их физическое, интеллектуальное и общеэмоциональное развитие. Поэтому целью фонда Вознесенска стало привлечение местных финансовых ресурсов для реконструкции и обновления новыми игровыми комплексами существующих в действиях площадок города Вознесенска что было сделано было оглашено что нужно собрать 150 тысяч гривен это была такая проведена реклама в местных газетах на местном телевидении все услышали об, этом, об этой акции что начинается благотворительная акция играем вместе Поможем нашим детям интересно и безопасно играть во дворе. Обновим детские площадки. Акция длилась, как вы видите, с 1 ноября 2011 года по 30 марта 2012 года. Первым шагом, что сделал фонд Громады Вознесенска, были закуплены такие вот коробки, как вы видите у себя на экранах, и установлены в 22 магазинах города. Активно идут предприниматели навстречу в работе с общественными организациями. Установили эти скринки. Вот по, результатам, по результатам 5 месяцев было собрано этими коробками 10 736 гривен. То есть это тоже немалая сумма, если считать в месяц 2000 гривен, даже чуть больше. Средняя зарплата украинца составляет меньшую сумму. После этого было Uh -huh. Uh -huh. Uh, ну, то есть эти коробки ин ин инкассировались каждый месяц. То есть это за период от пяти месяцев была собрана такая сумма. После этого uh, был проведен благотворительный вечер с аукционом. Uh, были отобраны uh, у местных умельцев картины, корзинки, все поделки, которые ну, есть у нас в городе. Да, те люди, которые могли нам что-то дать, они активно шли навстречу и давали, то есть благотворительно. Мы говорим. Вот дайте нам, пожалуйста, вашу картинку, мы ее продадим, и все средства, которые будут выручены после продажи вашего рисунка или там, корзинки и чего-либо, будут передаваться в благотворительный фонд «Вознесенска». Активно нам пошли навстречу. Даже Константин Меладзе откликнулся, такая известная личность, и дал нам, дал нам свою фотографию с личным автографом. Также наш волонтер корпуса мира, раз эта передача выходит при поддержке USAID, преподавал английские уроки благотворительно. То есть его 5 уроков, ее пять уроков стоили полторы тысячи гривен. Купили для своих детей, родители вот этот урок, чтобы настоящая американка смогла преподать настоящий английский язык. Вот по результатам благотворительного аукциона, как мы уже видим, собрано было 17 225 гривен. После этого, 17 декабря 2011 года, был проведен благотворительный рождественский базар. Это были приглашены жены наших великих людей, ну, наших бизнесменов местных, нашей элиты, так сказать, городской. Для того, чтобы они украсили, прянички разукрасили. Ну и так сказать, долучилась э, до организации вот этого Рождественского базара. И они активно откликнулись, да, все, все приш, пришли, помогли, сделали эти прянички, разукрасили. Э, такой Рождественский базар получился очень веселый, интересный. И, ну, и эти бизнесмены присутствовали на этом празднике, и как же они не могли пройти мимо э, своих, мимо печенье, да, и пряничков, которые сделали ихние жены. То есть они активно покупали и жертвовали. И таким образом было собрано в благотворительном рождественском базаре 11 тысяч 45 гривен. После этого было проведено благотворительное коледование. Это проведено было 13 января 2012 года. Это наибольшая вот эта благотворительная акция собрала наибольшую сумму средств. Как вы видите, 20 тысяч 100. То есть гривен. Мы организовали э, 5 групп, 5 школ, э, которые выставили свои коллективы и обходили все предприятия города, все государственные учреждения. То есть был город поделен на такие части, и вот 5 групп э, вместе с руководителями фонда Вознесенска э, обходили э, ну, вот эти предприятия и собирали, их колядовали И таким образом, э, вот на люди бросали средства, и вот мы насобирали 19 900 гривен. Почему я говорю «мы»? Потому что наша организация тоже активно э, привлекается, все э, э, люди, работающие у нас в Агентстве экономического развития, участвуют э, волонтерами э, в фонде Вознесенска. То есть безоплатно оказывают любую помощь, которую ну, которую могут оказать. После этого был проведен благотворительная лотерея 14 февраля 2012 года. Продавались лотерейные билетики, и результатом чего стало розыгрыш в Карпаты. такой вот у нас туристическая поездка была. И при продаже вот этих всех билетиков мы собрали 8500 гривен почти. И 1 марта у нас было открытие в городе Вознесенске э, скамейки любви, и мы под это такое мероприятие провели благотворительный флешмоб, результатом чего стало собрано э, 5000 гривен. Люди приходили э, посмотреть на эту скамеечку любви, и мы продавали фонарики, такие, которые взлетали в небо. И очень это нравилось людям. Они активно долучались до этого мероприятия и жертвовали свои средства на детские площадки. Таким образом, грантовый конкурс «Играем вместе» по результатам вот пяти месяцев, если только благотворительные акции смотреть, то мы собрали 73 тысячи 193 гривны. Вот здесь видно 2 гривна на одного жителя. Еще нам помог местный бюджет. У нас местный голова активно откликнулся тоже на эту акцию, увидел, как мы работаем, и таким образом было еще с местного бюджета привлечено 70 тысяч гривен. И вот вы видите, сколько названий организаций и инициативных групп участвовало в розыгрыше этих средств. У нас было обязательным условием 20% собственный взнос. Таким образом, вот как я говорил, было собрано 177 тысяч 604 Почти 180 тысяч гривен. После 28-31 июля на закрытии уже было по результатам уже конкурса, когда были распределены эти средства всем инициативным группам, прошел фестиваль дворов. Такое мероприятие незабываемое в городе Вознесенске, очень яркое, все запомнили его и по сегодняшний день вспоминают и активно говорят, давайте продолжим, давайте продолжайте свою акцию. Очень понравилось людям. Вот видите фотографии, как проходил этот фестиваль дворов розыгрыши, игры, люди приносили выпечки. Ну, то есть э, началось это все в 12 часов вечера, а закончилось все под утро, в 3 часа ночи, а то и позже. То есть людям очень понравилось, они активно э, поняли, что если... Э, то есть никто не поможет, кроме них самих. Они сами должны быть участниками э, в решении своих же проблем. Только так можно решить эти проблемы. И вот фонд Вознесенска показал это на собственном примере, как можно организовать громаду и залучить вот такие средства для решения вот такой вот конкретной проблемы. Спасибо вам за внимание. Ждем вас в следующих эфирах. Меня зовут еще раз Владимир Трандофил. Присутствует рядышком Бэбинов Роман Сергеевич, это представитель Фонда Громады Вознесенска. Если есть у кого-то какие-то вопросы, буду рад ответить. Ну тогда... Похоже, вопросов нет. Да, Надежда. Ну тогда будем заканчивать наш эфир. Я хотел вкратце рассказать вот э, в полчаса, я по-моему, в 15 минут я по-моему вложился. Э, вот о нашей... А партнерской нашей организации, которая занимается вот такими вот делами. Я думаю, дело нужное и полезное может стать примером для многих других организаций в Украине. Я хотела просто дополнить и сказать, что мы не на одном ресурсе уже размещаем эту программу. Вот я показываю, например, это ресурс YouTube, на котором проходит наша программа. Это Google Plus, на котором тоже показывается наша программа в прямом эфире. И я хочу вам сказать, друзья, что все люди, все, кто приходит в наши программы, кто проводит эти авторские программы, все эти программы выкладываются в разных соцсетях и достаточно доступных каналах, на которых сейчас, как правило, вон, модно выражаться, тусуются, общаются самые активные общественники и не только, и политики, и бизнесмены, и бизнесмены как малого, так и крупного бизнеса и молодежь, которая активно принимает участие в поиске работы и обучения. И поэтому вся информация, о которой вы сегодня, Владимир, рассказали о вашем прекрасном друге Романе и о их деятельности, думаю, что заинтересует очень-очень многие свои населения. Я благодарю всех за внимание, за ваше участие в программе, за ваше потраченное время. Оно будет с пользой. И я хочу просто напомнить, что это была программа «Вознесенск онлайн», которая выходит в рамках проекта Ukraine Social социал-комьюнити «Голос Громады Буду Почутый» с поддержки Фонда развития СМИ посольства США в Украине. Спасибо вам еще раз. До свидания и до новых встреч. Всего доброго.